Здравствуйте. Самолеты на банкнотах, видео номер 7, Индонезия. Но не голландская Ост-Индия, о ней поговорим отдельно. Итак, Индонезия может добавить в тематический альбом по авиационной теме от минимум 3, вот как у меня представлено, до аж 8 банкнот, если у кого-то возникнет желание положить их все варианты по годам выпуска. Информацию во всех выпусках я приведу вот здесь. Покажу, что у меня есть. Это, во-первых, банкноты в 50 рупий 68 года. Затем полимерная банкнота номиналом 50 тысяч рупий образца 93 года. Это памятная банкнота. И банкнота образца 95 года. По дизайну повторяющая 93 год, но, соответственно, бумажная и официально не являющаяся памятной. Сначала я хотел бы поговорить о полимерной банкноте как о наиболее интересной позиции. Прежде всего надо сказать, что если брать за точку отсчета успешных выпусков полимеров австралийские памятные $10 1988 года, то есть если оставить за скобками эксперименты с полимерами для Коста-Рики, Гаити и острова Мэн в начале 80-х годов, то вот эта вот банкнота в 50 тысяч рупий Индонезии, она является всего лишь навсего 4-й по счету полимерной банкнотой в мире. Если считать по порядку, то это после $10 Австралии 88 года, $50 Сингапура 90 года и 2 кин Папуа-Новой Гвинеи 91 года. То есть вот перед вами 4-я по счету полимерная банкнота в мире, что само по себе, согласитесь, достойно дополнительного интереса к ней. Интересна судьба этой банкноты. Насколько я смог разобраться, она была выпущена общим тиражом около 5 миллионов экземпляров. При этом первоначально планировалось выпустить в буклетах как памятную банкноту до 50 тысяч штук и только серии ZZZ, 3Z. Точнее, не все памятные, но именно в буклетах планировалось как 50 тысяч штук выпустить. И это в каком-то объеме это было выполнено, и они официально предлагались к продаже в буклетах по цене в 2 раза выше номинала, то есть по цене 100 тысяч рупий. При этом надо сказать, что номинал 50 тысяч рупий на тот момент был новым и самым высоким в линейке банкнот Индонезии. Понятно, что ажиотажного спроса такое предложение не вызвало, и такой сувенир продавался очень плохо. Тем более, да, если учесть, что по отпускной цене в 2 раза выше самого высокого номинала, имевшего местохождение в стране. А потом по каким-то причинам в буклеты стали упаковывать и другие серии, то есть не только ZZZ, а впоследствии в период азиатского финансового кризиса 1997-1998 года весь оставшийся тираж этой банкноты, который был там в запасе у Банка Индонезии, он был выпущен в обращение как обычная ходячка. То есть подтверждение, есть фотографии, что она выпускалась в обращении в корешках по 100 штук, как обычные обиходные банкноты. Сейчас на различных площадках можно увидеть разные комментарии продавцов, что только серия ZZZ является настоящей и памятной, ну, соответственно, за нее хотят больше денег. Либо что, наоборот, серия ZZZ является серией замещения. Ну, ни первое, ни второе не является, по моему мнению, верным. И сейчас провести границу между памятными и обиходными банкнотами по сериям, к сожалению, нельзя. Хотя, конечно, если есть желание, можно целенаправленно найти себе серию ZZZ в буклете и положить ее себе как 100% такой, знаете, памятный выпуск в буклете. Хотел бы добавить, что если у вас есть какая-то дополнительная информация по этому выпуску, будет интересно, если поделитесь, так как разобраться с историей этой банкноты достаточно сложно. Все, что я сейчас рассказал, это информация из различных, не всегда официальных источников. А на буклете, на официальном, нет никакой выходной информации по этой банкноте. То есть ни по количеству, ни по сериям, ни по диапазонам номеров. Да, и можно еще дополнительно сказать, что слабым местом этой банкноты является вот эта вот голограмма. Не знаю, насколько хорошо это видно, покажу.
она со временем повреждается. И я встречал ряд обсуждений, комментариев, когда за голограмму в полностью идеальном состоянии, вот если видите, у меня есть такие небольшие точки на ней, ну, за голограмму в идеальном состоянии продавцы хотят, существенно больше денег, чем за поврежденную. Но в целом можно говорить, что вот такие вот незначительные повреждения, такие микроточки являются нормой на текущий момент для такой банкноты, потому что встречаются ситуации гораздо худшие. Вот. Что касается бумажной банкноты, то она по дизайну практически полностью, кроме поля с водяным знаком и некоторых вот элементов защиты, она повторяет полимерную и, повторяюсь, выпускалась в течение ряда лет, как в начале в 93-94 году как памятная банкнота, а потом с 95 по 98 год как обиходная обычная банкнота. И год ее выпуска можно увидеть вот здесь вот внизу. В частности, у меня видно, что банкнота образца 95 года, но выпуска 97 года, то есть предпоследнего года выпуска этих банкнот. Ну и кроме того, она отличается, 95 год от 93 отличается наличием защитной полосы металлизированной. Здесь вот видно слева от портрета. Ну и, естественно, и годом выпуска. Ну, наконец, после такого долгого вступления, давайте, наконец, перейдем к обсуждению авиационных вопросов. Собственно, ради чего я и записываю это видео. Кроме вот этого вот маленького самолетика вот здесь, который сложно идентифицировать, нас, безусловно, интересует оборотная сторона банкноты, на которой во всей красе представлен взлетающий Boeing 747 в ливрее национальной авиакомпании Garuda Индонезия на фоне международного аэропорта Сукарно-Хатта. По аэропорту я хотел бы привести вот такую фотографию. Здесь немного не тот ракурс, но в любом случае видно характерную полукруглую форму здания аэропорта. Кроме того, и самое главное, здесь есть изображение Боинга 747-400 Garuda Индонезия. Согласитесь, красиво и очень-очень по нашей теме. Что касается непосредственно изображения самолета на банкноте, то здесь самое интересное. То, что это Boeing 747, ни у кого вопросов не вызывает. Это один из самых узнаваемых самолетов в мире, благодаря тому, что у него двухпалубная компоновка, при том, что верхняя палуба значительно уступает по длине нижней и формирует своеобразный горб. Принадлежность к национальной авиакомпании Индонезии, Garuda Индонезия, тоже однозначно обозначена. Здесь изображена достоверная ливрея авиакомпании. И надо сказать, что авиакомпания сама названа в честь мифической птицы Гаруды, которая является символом Республики Индонезия. Собственно, изображение той же птицы у нас приведено и на гербе, точнее даже не так не приведено, а является гербом Республики Индонезия. Здесь вот можно ее видеть. Собственно, это по сути, как оказалось, та же самая птица. Ну, в мифологии и геральдику углубляться не будем, вернемся к изображению самолета. И попробуем все-таки разобраться, что за тип воздушного судна здесь изображен. В сети можно найти два указания на то, что это за самолет. В некоторых источниках указано, что это просто Boeing 747-400, а в некоторых дается более точное указание и ссылка прямо на конкретный самолет Boeing 747-2U-3B, то есть указан непосредственный самолет, но в модификации Boeing 747-200. По моему мнению, ни то, ни другое утверждение не является верным. Здесь, как это часто бывает, мы видим творчески переработанное художником изображение самолета. Безусловно, изображение на банкноте очень похоже вот на это изображение Boeing 747-200. Но у него на верхней палубе, как видно, нет двери, как видно на фотографии, и меньшее количество иллюминаторов. В свою очередь, по изображению верхней палубы этот самолет похож на 747-400, но у него нет характерных для 400-го законцовок крыла. Вот здесь вот хорошо должно быть
должно быть видно. Так покажу. Ну, это, собственно, мы еще не говорим о двигателе. Двигателя я бы вообще не хотел касаться, это отдельная тема, наверное, не очень интересная. Но если коротко, по моему мнению, похоже, что здесь двигатели очень схематично изображены, которые не соответствуют ни одному из вариантов многочисленных, которые устанавливались на Boeing 747. Если же отталкиваться от парка самолетов, который был у авиакомпании на момент выпуска банкноты, то у них в 1993 году были Boeing 747-200, тогда как 400-я модификация появилась только в 1994 году, то есть через год после выпуска банкноты. Да, и позднее, в 1996 году, у них еще в лизинге была модификация 747-300, но по имеющейся информации на эти самолеты никогда не наносилась полная ливрея авиакомпании. В общем, если резюмировать, я бы сказал, что вот на этой банкноте вот здесь изображен вот этот 747-200, как на этой фотографии, но с другим двигателем и с другой верхней палубой. Вот такое вот резюме. Возможно, на момент разработки дизайна уже была информация, что авиакомпания в ближайшее время получит более новую модификацию 747-400, и художник попытался изобразить именно такой самолет на банкноте. Не знаю. Ну и то, что количество иллюминаторов на верхней палубе. Здесь 7 плюс 7, 7 до двери и 7 после, оно не соответствует ни одной из модификаций самолета. Тоже оставим уже на совести художника, но это уж совсем незначительная ошибка по сравнению с остальными несоответствиями. Собственно, много времени я посвятил этой банкноте, этому самолету. Давайте, наконец, перейдем к 50 рупиям 1968 года. Потрясающая и уникальная для авиационной темы банкнота, так как, по-моему, она единственная, на которой изображен, причем основным мотивом является изображение технического обслуживания или, возможно, ремонта летательного аппарата. Мы видим на изображении ангар с двумя Дугласами, и на том, который на переднем плане, изображен процесс технического обслуживания или, возможно, ремонта левого двигателя. В сети чаще всего можно найти информацию, что это DC-3, но это точно не так. Это военно-транспортный вариант DC-3 C-47 Skytrain, ну или Dakota, как его называли англичане. Его легко можно отличить по астронавигационному куполу штурмана, установленному вот здесь вот над кабиной, очень хорошо видно. А также по грузовому люку с левой стороны. Большой, как видите, открытый здесь двухстворчатый люк грузовой, он является отличительной чертой Си-47. Для наглядности покажу вот такую фотографию, например. Его размеры этого люка позволяли без проблем загружать в самолет джип, как видно. Ну, то есть Си-47 мог перевозить либо Виллис с прицепом, либо Виллис и противотанковую пушку. И на этой банкноте мы видим эти грузовые люки по левому борту, открытые у обоих самолетов. Вот такое вот интересное, необычное для бонистики изображение, для денежных знаков изображение. Единственный момент, который для меня остался без ответа, это буквы. Ну, по крайней мере, я это изображение идентифицирую как буквы. Вот здесь вот посмотрите, пожалуйста, на левом крыле дальнего самолета видно. Можно предположить, что это латинские буквы, либо PK, либо PR. Не знаю, у меня нет вариантов, что это такое. Либо это действительно что-то относящееся к самолету, то есть достоверно переданное изображение. Но буквы слишком большие и местоположение не очень типичное. Либо это, возможно, какой-то, не знаю, знаете, как это, автограф или послание от художника, как это часто бывает на банкнотах разных стран. В общем, не знаю, достоверной информации у меня нет, что это за буква, но это абсолютно точно, согласитесь, не какая-то, знаете, как игра света и тени. Таких совпадений, таких случайностей не бывает. В общем, вот такие вот нередкие, недорогие, очень интересные с авиационной точки зрения банкноты Индонезии.
Спасибо большое за ваше внимание. Увидимся.